Лайфхак для свободного звучания. Вы знаете, что я даю очень много разных сравнений для того, чтобы вы поняли то, что я хочу от учеников. И еще одно мое любимое сравнение – это поезд, то есть звук, который проходит у вас якобы в туннеле. И вы открываете для него туннель, чтобы он свободно проходил. Не нужно подпихивать силой живота, дыхание сильно, потому что как клапан у вас там закрывается. То есть поезд должен ехать постепенно, и, наверное, они снижают скорость, когда проезжают в туннеле. И пока вы поете музыкальную фразу, ваш туннель не должен захлопнуться, иначе будет поездокрушение, да, и все там помрут. Поэтому вы открываете, пока не допоете последнюю ноту. Вы мягко ведете воздухом звук. Нужно поменять мышление. Я пою не звуком, а я пою воздухом. Вы должны начинать движение пения с живота и потом отслеживать, как мимо связок он преобразуется в звук. Но для вас это тот же воздух. И чтобы он прошел свободно в глотке и потом вышел свободно изо рта. То есть мы поем воздухом, не голосом,